Витаю, друзья, перерубили мы навеску на мототрактор, убрали на то дышло, поставили трехточку. но э, сажалка не выдержала, вернее навеска сажалку не выдержала, шум мы э, дядь Вася дал металл опять, и я э, вот так вот приварив, то есть э, вот эту немножко выгнула, вот этот вал который вот он он никакой его надо было ставить разработчики поставьте сюда какой-то хороший вал это не дело его перегнула этот немножко выгнула и здесь немножко выгнула ну не немножко здесь прям блин конкретно мы поднимали подымали навеску потом смотрим один рычаг больше выкручен на сантиметров 5 от другого значит пластину наварил сверху здесь здесь трубка внизу между этими двумя ушами ухами ушами и вот здесь трубка упирается в этот рычаг который в эти уши которые давит сам непосредственно э как он блин хотел быстро сказать Ну, вы поняли. Так, э -э вот так. Сейчас все. Это я вчера поварил, пока света был. Сейчас тут все по приварю, по аварию. Думаю, буду вин работать. Не получится ни хрена сажать. Вчера было сыра. Такая же херня туман. Он удивится. Мокро. Бачите? Мокро. Оно все прям до такой степени еще сильнее, чем вчера. Вчора не вийшло було більш меш. А сьогодні то взагалі. Ну, був би большой трактор, воно бы потягнуло. А от маленький просто не має. Він садиться і грибеться.